Всем привет! В общем, съездили мы на рыбалку. Так сказать, первый дальняк для караката. Проехали мы где-то километров 60, дали ему просраться. Ну ничего, он совсем справился, почти ничего не сломалось. Я думал, что-нибудь отвалится, кардан какой-нибудь или колесо. Ну ничего. Единственное, что сломалось, это вот переключалка отвалилась. Ну где, вот об этом я вообще не думал, что здесь что-то сломается. Ну тут просто было так, на халяву прихвачено. Ни у кого даже в мыслях не было, что тут что-то отвалится. Ну ничего страшного, просто взяли вот так удлинитель с набора и переключали так. А остальное все не подвело. В общем, нормально он едет. Не быстро, правда, а по центральной дороге, ну, по хорошей дороге, мы тащили его за Логаном. Сделал вот такой вот, ну, из труб просто сварил. Прицепное такое. Здесь, как оно называется? Прицепное устройство. И все. Тащится он нормально, ну, потихонечку тащится. Батарею ты не будешь брать запасную? Буду. Все буду. Вот, блядь, надо батарею еще запасную. Надо этот проводочек еще маленький не забыть. Плюхайся в колею-то! Ну ёбаный! Да.
Знаю. Ну давай, сейчас поймаешь, а я сниму. Бля, сейчас как раз только вот минут 15 назад, да, надо было. Солнце-то село уже. Бля, может и то стоит. Печка какая-то. Меценатство было. Слушайте, пускай, может быть, зарезать. Бля, с этих дров сейчас быстренько все приготовится. Да, все, пойдем. Пойдем. Ой, водичка, блядь. Да глотни, вкусная вода, она не очень холодная, кстати. Глотну нахуй, будете говорить, коронавирусом болеет. Да, обязательно. Только, блядь, на ноги встал. Только человек на ноги встал. Уже надо, на соблазнять.
Ладно, поехали дальше. А, заруби стоит. Ну, всё.